Osionfish. А мы... Да, мы... Да, мы, да, мы, да, мы... Ну, мы бачаете, я ветеранами не могу, Хама. Уже снимается, да? Да. да. Киев! Mm -hmm. да. Оби! Да а Путин? Вітаємо вас, хлопці, дуже вам вдячні, вдячні від усього народу, особливо від киян, дуже добре реагують. Наш фонд буде допомагати сіякам, моральна підтримка – це раз, ну, реально теж без цього не розумію. Дякую, дуже раді за вас серця обваляють, душі теж приживаємо, дивимося. Будемо, будемо всі яко допомагати. Дякую. Люди дуже добре реагують, щоб ви знали. Тільки бачать, що за Україну за навіть нато на дуже дуже добре реагують, що визнали мати. Дякую. Слава Україні! Україна у нас тільки понад усе. І всі ми знаємо, що перемога буде за мами, тому що перемога завжди заплатить. Да. Тому ж на питанні часу і все все може бути. Ви парні крепкі приймають. Дя... Дя... Сала, не перестай. Ну, я, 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 я перестань. Може, чуть мальчик.

Батальон добровольчества сформирован просто с обычных людей, которые еще вчера были строителями, каждый занимался своим делом. Но так как получилось, что в стране ситуация уже накалилась, и люди поняли, что нужно, сейчас защищать Поэтому желающие вступить в батальон Киева, который постоянно находится в зоне АТО, у нас есть дайки, там Мы Ми трошки відпочити, але ми не відпочиваємо, ми працюємо в Києві, охороняємо громадський порядок в родському кварталі. Так. Ми працюємо, якщо є бажаючі, хтось дивиться, хтось сумнівається у можливостях батальйону Київ. Я як людина, яка прийшла сюди майже майже, майже спочатку, трошечки, там при, при тому, я можу сказати, що він розвивається і він має вже свій авторитет. Його впізнають в місті Славянську, це, мабуть, один із найпопулярніших підрозділів міста і Николаївки, мабуть. Тому, якщо є бажання, хлопців приходьте від 18 років, якщо є можливість і серці бажання захищати свою батьківщину, приходьте на, на радіосім. Слава Україні! Это как получается. Я вообще сторонник того, что украинцы в любому подразделению. Сейчас обжаются только за счет волонтеров. Потому что я просто не представляю, что мы ели, Я бы сказал, что мы там наедали. Посмотрите на это большое Это что? Я бы сказал, что мы там не Мы Именно в боях, когда мы были в поле, да, да, да. Когда мы уже пришли в город, мы почувствовали тех людей, которые реально... Только город взяли реально два-три дня они, они есть шанс в они по, по квартирам не боятся, там обстреливают, наши а забирают их с они проезжают, такие, там, покупают там карабины какие-то, какие там переделанные Непорядок! Подожди, не фоткай. Да мало, но привет. есть такие люди, вот прямо вон. Это самая конкретная, самая конкретная помощь. Да, да, потому что так, если бы не было таких, как вы, ребята, мы, наверное, там вызывались. Ну, сейчас собираюсь сам с августа налог полтора процента на армию, немножко лучше, потому ситуация у опять же. Вспомните 130 миллионов. Я тогда был в 95-й бригаде по мобилизации. Я 1 марта вступил. или 2-го там 3 го я вступил по мобилизации, вернулся в армию, получил дополнительную специальность на курсе резервистов. Когда был с Крымом, я с Крыма сам когда я с Паторе был это самое. Я перешел туда, когда набирали люди по 5 гривен Не надо скидываться генералам на даче. Я да. скажу, если там кому-то там, ты кому-то а, покажешь это, то. не это надо скидываться а, на это, генералом генералам на даче. Это как? как? Это да, как? Да, это, да, это, то есть человек государству деньги, деньги давать на людей, То есть доверять таких людей, доверять которые уже там проверенные, которые везут, которые везут, собирают списки, они к нам, они нам привезли мы сказали, нам не хватает станции, нам не хватает бронежилета такого-то, нам не хватает какой-то там нуждающихся продуктов, который конкретно нам не хватает. То есть, например, там, сахара или соли там, или что-то еще. Они нам привозят на следующий раз, они, то, что нам уже не не конкретно то, что у нас будет перебор. У нас никогда не было перебора. это не армейская. Я не пони... Я даже не... А 30 гривен реально государство платит 30 гривен на содержание на войне человека. 30 гривен. Хочу. Ребята, бутылка воды стоит сколько? В Славянске, когда мы зашли, он не дадут соврать, но мы вошли. Э, килограмм лука стоил, наверное, гривен. Наверное, все, я, я не скажу, знаю. Ну, короче, здесь конкретно 12 там, бутылка coca стоила 17 гривен. 15, там, бутылка пива стоила там, 20 с чем-то гривен. Пока мы терпели этот э, за счет того, что работал. Я понимаю, потом я просто не выдержал. Там а что раз, звуком? Они понимают, что... Я понимаю, для кого-то война, для кого-то мама родная. кто зарабатывает, уверяю, кто живет. Прокуратура не работала, милиция парализована, органы власти не работают. Мы просто подошли, сказали, вы, вы люди или нет? Она мне посмотрела глаза. понимаешь, сейчас дали этим бабушкам, тетям, блин, дали эти пенсии сейчас две. Они голодные, они когда на коммуникар на хлеб раздавал, я еще не плакал. Потому что я видел эти звериные глаза. Я был там, вот это, я, раздавал, я крестов, раздавали, когда, раздавали, когда приехал президент, когда приехал реально президент, да, и я на да, президент, я смотрю, стоит Порошенко, и мы раздаем это мониторную помощь, для меня, была, меня был шок. Я такой, вот, этой толпы, вот этой, уже не надо ни денег, ни, ни, зрелищ, ничего. Люди хотят свет, газ, свет, телевизор помочь. и помочь. я, там я там не там знаю, мы, ну, наверное, там еще там недели две были, еще попадались люди, которые просили хлеба просили денег, не просили там сам, воды где-то, да. не было воды где-то там вообще совсем, может до сих пор еще нет. Тут же ничего не хотят, они просто не стоят, а все равно. Город освободили, а по ночам все равно сидят, Потому что то, что -то нас есть, да, едят, по они вылазят, обстреливают да, наших, то еще. Диверсионные толпы. Да, не то, что диверсионные, это те, кто остались по домам, например. Мелкие, да. А тут днем уходит, улыбается, и вечером оно там, Поэтому это еще долго будет. У меня девушка, я

будет спонсироваться, она будет продолжаться еще очень долго. Если они добираются до Одессы, если они добираются до Киева, то Львова добрались уже с ними, ну, реально, просто пытаются террор, и это самое. Ну, Харьков это бесконечно. А вот я говорю, вообще, все в Украине, они здесь спокойно. Просто пока есть деньги, находятся люди, да, пока спонсируют, Вот это их не нашивки, вот народное обучение там масса. Это я взял в СБУ, в штабе группировки славянской, и там было много разных...

общую информацию сможете да, сказать, когда отправляетесь. Мы ну, приехали где-то неделю назад с Востока. Немножко отдохнули, набрали сил. И в ближайшее время, в следующей неделе, отправляемся в а, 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 именно, были в Славянске, в Николаевке, в районы Славянска ближайшие, Отправляемся, ну, тоже. Там Какие больше всего потребности у Там, так сказать, продукты питания, поезд тактический, да, нужен? Ну да, это такое, стандартное. Удобно тактически, когда тревога, да, быстро подцепился, не распихивает по карманам, там все есть, да? все такое, все самое стандартное, самое лучшее. В принципе, частично помогает, да, волонтеры тоже? Да, большое спасибо всем, кто нам помогает и оказывает очень большую помощь. Славянским нам... Даже по, той, по воде, когда мы приехали в течение четырех-трех дней, не было ни воды, ни света. Спасибо волонтерам, громадам, что элементарные вещи, нам не очень необходимы. Очень важно важные, моральную поддержку в том числе. Хорошо, спасибо, будем, будем да, рады с вами. Спасибо, спасибо. Вам, от всех людей, от всех киевлян, непосредственно, большое большие, большие, спасибо.